Расскажите нам о вашем байке. Стрит-убийца. Какие детали менены и вообще, что это за велик был и как он был построен? Просто купил запчасти. Запчасти? Там какие-то люди были. Да пофигу на этих людей, они еще далеко. Да. Давай расскажи, что у тебя Давай тут? я вкратце расскажу. Сейчас в покемонов зайду быстро. Подожди, давай. Давай. Короче, у меня велик стоит 30. Мененный только вынос, руль, Филипсы. И И мост. все. Все, а что за велик-то, как называется? Ну честно, я забыл его. Ну я вижу, вон там вон это значок ВТП на седле, да? Да? Суть ко всему, да? Как говорят мне это, мои эти. Связи. Да, Что у нас с вами это, одинаковый велосипед. да нет, это аркада Откат? 2015 года, Интернет не грузит, ебать. да? Как я вижу. А чё за вынос, чё за руль? Вынос. Солнечный день. Вынос, санбэй, руль. Сандей, блядь. Сандей. Санбэй, руль, вон. Руль The Set, он вообще огромный, как я не знаю как чё. Чист под мой рост, что ты хочешь-то? Я же взял самый высокий. Да, видишь, как камера низко снимает. Ты покидаешь нас? На, Блудный сын вернулся. там просто девчульма не приходил. Давай, рассказывай дальше про свой байк. Байк-чек. Так все, понесла. Да все, это заново. Да, мы снимаем, да. Нет, я удалил видео. Давай. Нет, брат, твой нет. Давай. Стрит-убийца. Ну, всех убивает наповал, да? Бабушек убивает, да? Прям вообще. Расскажи про свой параж, который ты всем установил. Вот, про вот это. Ну, короче. Потому что чё втулка у нас какая? Как называется? Какой фирмы? Федера. Федя, ну нормально. Рама просто акула, блядь. Таркатак. Она такая. Такая, развратная. Нормально. Перекрашен мастера. Вилк, вот. Я смотрю, она, как называется, класс. Да, блядь. Да, А первый был, а вот и она еще вот. Про модель Стиви. Про модель. Вынос тут все менено. Клиент, блядь. Подсидел мененный. Седло, стресс. Пеги вон пластмассовые, я вижу, да? Не, феги хуйня. Ну Пеги, но все равно они Сейчас пластмассовые. новый мне Они спонсоры менее. пришлют нам, блядь, фиен, все заебись. Спонсоры. Смотрю, у тебя переднее колесо вон спецовано красное, сзади черное. Самый черный велосипед на плане. Ну, так нормально. Покрышки какие? БСД нормальные, да? На лицо начинают. Они Самые свистящие, блядь, висят как... свистят, как, блин, соловей разбойник. Гранаты на колесах. Ну чё, сколько по деньгам вышло? Давайте в доллары хотя бы переведем. Да, давай в доллары, примерно. Сколько там 85 тысяч рублей в долларах будет? 185 долларов. Короче, 200 долларов, Да. он ваш. Он ваш? Да. Звоните нам 8800. Дальше узнаете, я надеюсь. Поехали попить. И мы, короче, Поехали все попить. отправляемся. Нет, все. Да снимай.